3 Б класс, средняя школа номер 9. Слава, 1942 год. За 5 минут снегом там шинель запорошилась. Он на земле лежит, устало движение руку занеся. Он мертв, его никто не знает, но мы еще на полпути. И слава мертвых окрыляет тех, кто вперед решил идти. На свет суровая свобода, на слезы обрекая мать. Бессмертие своего народа своей смертью выкупать.